Пані Вячеславе, у вас наступна ваша доповідь. Будь ласка, представтеся і оголосіть свої доповіді. Дякую. Угу. Дякую, пані Анастасія. От ну, перше, я радий і чути, і бачити да, тих, з ким певну частину шляху життєвого, особистісного я проходив. Да. І я теж з завжди з такою посмішкою згадую якісь діалоги да з Олександром Прокофовичем, от з Юрієм Миколаєвичем, Зрозуміло, от я думаю, що вони дуже багато дали мені, в тому числі е, що в цьому році дав, в мене відбувся захист дисертації. Захистився, слава Богу, на конець через вісім літ. і да, тепер там типу соціально. Трошки в іншому статусі, але я думаю, що це було б 100% складніше, якби не от певні моменти спілкування да, з е, тими людьми, да, які вже пішли з цього життя от, і мандрують трошки в інших світах. От, за що я їм вдячний. В мене тема називається феноменологія дискурсів, проблеми та перспективи. Надважлива тема, да, на мій погляд, тому що в нас зараз така ціла матриця дискурсивна не тільки в Україні, а в світі в такі часи живемо, але потрібно розуміти, в чому ж там є ті проблеми, в чому ж є ті перспективи. От, враховуючи те, що організатори надали можливість виступати на будь-якій мові, а слово діалог я для себе трактую як спілкування, де кожному зрозуміло про що йде мова, я буду розмовляти тією мовою, в тому числі враховуючи попередній бекграунд да народження там і. Зростання в э, иншумовных средовыщах, э, тому я переходжу зараз на мову. Э, значит, понятие дискурс, да, э, в переводе с дискурсу, в переводе с латыни означает э, разговор, довод, да, беседа, рассуждение какое-то. Но интересно, что сам корень этого слова, вот эта семантика, да, дискер, оно означает э, бегание взад-вперед. Я подвожу это к тому, что я буду сейчас понимать под словом дискурс да, с точки зрения психологии, в том числе политической психологии, кое-что другое. А именно я буду понимать под этим содержание коллективного сознания общности, да, народа, там, этноса, в общем, какой-либо выборки людей. Да? И мы говорим о том, что конечно, этой проблемой занимались, да, и Курт Левистрос, да, этим занимался и Мишель Фуко, э, об этом очень много чего написано. Но с точки зрения того, что э, это есть проявление, да, как бы психического, да, коллективного, э, об этом э, говорится меньше, но тоже можно найти. Так вот, сам дискурс, например, по мнению, да, Фуко, э, детерминирован всегда историей, культурой, да, социальной формой организации и каналами трансляции этого дискурса. Соответственно, мы уже не можем говорить о том, что, или сложно говорить о том, что дискурс – это, значит, о чем-то истинном. Да? Дискурс в большей мере скрывает истину, чем раскрывает ее. И это большая проблема дискурсов, да? пока не перспектива. Потому что, скрывая эту истину, Теряется определенная целостность, да, а истина это всегда определенное количество взаимосвязей, да, выстроенных в четкой иерархии, э, ну, которые работают, будем говорить так. С дискурсом все немного по-другому, о целостности там может и не идти речь. В связи с этим э, важно, значит, учитывать следующий момент. Э, окей, э, я утверждаю, что дискурс, да, это содержание некого коллективного сознания, малых и больших социальных групп которые, да, вот это коллективное сознание пытается угадать, определить, организовать, структурировать и транслировать, да, субъект власти. Сейчас мы говорим о том, что для класса учеников этим субъектом власти в лице бизнеса, да, может являться куратор, учитель, да, административный какой-то сотрудник, и они ретранслируют этот дискурс так или иначе для получается, ну, народа, да, это непосредственно институты власти. А, соответственно, да, мы можем говорить о том, что проблема ж, а, оказывается не столько в а, самом дискурсе, дискурсе, сколько в самих субъектах власти, которые организовывают этот дискурс, да, и транслируют его. То есть... Мы говорим с вами о том, что э, сейчас очень модно э, там, приглашать экспертов, и они эксперты везде, во всем, всегда, вот. И они являются тоже субъектом власти, который ретранслирует дискурс. Но вопрос витает в воздухе дальше. Истина ли это, истинные ли какие-то моменты, да, о которых они говорят? качество дискурса и его последствия для коллективного сознания напрямую зависят как раз от уровня да, интеллектуального, духовного, культурного этих субъектов власти. То есть если мы снова же вернемся к Фуко, да, он говорит о том, что становление общества проходит в дискурсах, поэтому важны как контексты, которые мы выбираем, это я уже добавляю, да, так и субъекты, которые их создают, этот дискурс. И мы не можем оценивать сам дискурс, но мы можем оценивать субъектов, которые да, э, организовывают и транслируют этот дискурс. Э, коллективное сознание в себе всегда содержит две вещи, да, что-то актуальное и что-то важное. Э, так вот, если в большом социальном дискурсе, да, и в этом феноменологии э, ядром есть актуальное да? То есть субъекты власти или не способны, или не хотят э -э... раскрывать что-то важное. Да? Они раскрывают и будут раскрывать всегда актуальное. Начупывать, раскрывать. Да? Э -э... Тогда давайте попробуем да, вот этот контекст э -э... важного, неактуального, нащупать, да, конструировать и развивать хотя бы в малых социальных группах. Я сейчас говорю в том числе о лицее бизнеса. То есть контекстом, да, с контекстом мы даже вот определили сейчас, да, что он может быть про актуально, а про важное. Но если мы говорим о том, что мы не хотим о чем-то сиюминутном, да, о чем-то экспрессивном, актуальном, давайте попробуем говорить о важном. А для этого должны быть две вещи первое это оценка того что происходит например вообще в лицейской семье да? какие там темы витают какие там э, есть но ну, болевые какие-то моменты да а может быть какие-то моменты там перспективные вот и оценивая вот эту тематику которая витает в самом лице да, можно говорить о том, а кто способен, кто является да, из там, кураторов, учеников э, достаточно компетентным для того, чтобы вот это наболевшее там, или перспективное важное внутри да, лице раскрывать, подавать. То есть, э, если мы говорим об актуальном, это то, что произошло вчера, сегодня, да, там. А если мы говорим о важном, мы говорим всегда о любви, да, о вере, мы говорим где-то о служении мы говорим где-то э, о воле, да, э, поднимается ли это, э, уделяется ли этому столько внимания, сколько э, уделяется актуальному? Ну, для меня это открытый вопрос, да, я не знаю, как там сейчас в лице. Э, когда я работал, я старался всегда о важном, вот, причем интуитивно, я тогда там особо не задумывался э, говорить, да, и общаться с ребятами. Значит, следующее, что я хотел сказать, что любой дискурс это или попытка осмыслить да содержание происходящего и на базе осмысленного строить будущее, или это набор интерпретаций да набор интерпретаций происходящего э, и спорное номинирование лучших из этих интерпретаций да и привязочка к нему ну нашего коллективного сознания. да и мы когда выходим мы друг с другом говорим вот какие мы думаем умные, классно, понимаем друг друга, да, или точно мы все топим за это. Но проблема в том, что э, мы вот здесь немножко на самом деле теряемся. Я сейчас объясню почему. То есть, что я имею в виду. Э, у нас э, получается путаница, да, такая небольшая. Мы вроде бы все заодно, э, но никто точно не знает для себя индивидуально, а что это одно. Да, потому что вот есть субъект власти, который транслирует вот таким образом формат да, э, значит, происходящего. Э, поэтому э, я думаю, что мы уходим или уже ушли. И это вот проблема. Да? Мы уходим или уже ушли э, от самопознания кто я, да, в э, сторону э, такой микропредвзятости. Ты с кем? И гордо, да, называем все это самоидентификацией. Хотя вообще слово идентификация всегда применялось ну, там, до 60-х годов к неживым предметам. Это так, на всякий случай я э -э, Поэтому это проблема. А перспектива дискурса в том, что давайте э -э, помнить, что есть что-то важное. Да? Ну, время проходит, пространство меняется. да. А вот это важное будет оставаться. Э -э, слава Богу. Так, да, у да, в шкільній програмі ще є, е, наприклад, там певні цікаві книжки, такі як там Йотте, да, як Герман Єсе, як Томас Ман. От. Е, тому що не всі говорили їхні книги живуть, тому що не всі говорили о важному. Да, я зараз будь-яку фразу можу взяти там із Фауста, е, і вона буде актуальна по сей день. Да. Ну, актуальна не за счет своей актуальности, трендовости, а за счет того, что она важна. Поэтому э перспектива вернуться к важному, к актуальному. А проблема в том, что мы от этого ушли. Все просто. Спасибо. Спасибо, Светлана. Є у нас испытания видели, так было. Светлана, а, спасибо за доклад, ваша. Так, а можно будет ответить на что-то? на что? На питання, то хто ви що відходимо від того, хто я до того, ти з ким так ось мені хотілось би коротку відповідь від вас почути, так як ви дуже актуальні, говорите, що треба повертатися до цього. Хто ви? Дякую. Хто я? Дивіться, я людина, да це однозначно. Нас на же сьогодні про людину зі своїми да, плюсами та мінусами певними, але дивіться я точно я вам скажу одним словом: я шлях. Дякую, мені достатньо. Дякую, Вітаславе. Можна запитати, а чому ви вибрали саме цю тему? Це зараз пов'язано з вашою практикою, і до чого тут феноменологія? Феномонофено? Дякую, Анастасія, за запитання. Феноменологія це завжди розвінчування певних ілюзорних двіжу. Да е, тому слово феноменологія завжди береться для того, щоб показати певну псевдонаучність е, чогось, да, от я зараз намагався показати певну е, певну псевдонаучність дискурсів, да, які в нас відбуваються, тому що якщо ще взяти таку цікаву історію, дивіться, дискурс складається з ядра, да, і певних сателітів. Так, от е, коли починається дискурс навіть про якусь подію. Ми вже до ядра цієї події не повертаємося. Ми вже забуваємо про неї. І ми, ми просто говоримо вже про сателіти, да, про ці прив'язки до ядра. Але ми вже навіть не знаємо, де воно знаходиться. Типу, ну, ми запутались. А друге, це те, що я займався. Да, в мене ж тема була е, психологічні особливості самовизначення молоді щодо участі у виборчому процесі. І в мене була велика вибірка е, 329 людей да, Молоді, 18-35 років, там різна вікова періодизація була. І ну, дослідження в мене було там, на виявлення да, певних емоційно-вольових особливостей, е, значить, певних когнітивних особливостей е, і певних поведінкових особливостей майбутнього виборця. І я побачив вообще, ну, ще как бы неприкольну картину. Мені ж не, не хотіли мене випускать на защиту, якраз тому що ці вот соціальні дискурси. Да, Ані формували емоційно вольову составляючу э, когнітивну складову і поведінкову у виборців, але вони самі да, э, не сформували своє політичне світосприйняття. Зрозуміло, От в цьому проблема. Бо вони стали жертвами дискурсу. Зрозуміло? Mm -hmm. да. У нас є ще питання від. А, чи правильно я вас зрозуміла? Що ви порівнюєте, що дискос, це фактично софізм, ну, використання в сучасному світі більш софізматичного підходу до а, Тому що ви говорите, що він ховає істину, да, то тут ну, пряме порівняння з, софізма, ну, з софізмами, які ще пішли там з якоїсь з античності чи з Греції, да, тобто вміння ну, міксувати. Правильно зрозуміло? Правильно, але при цьому в, у Софістів була ж така історія, що вони е, будемо, вони вибудовували да, доказову стратегію чогось, да? існування або неіснування. А тут навіть ну, я не вбачаю в соціальних великих дискурсах вибудовування доказових стратегій. Типу але вони. Якщо, в... якщо ви говорите, що держава або якісь інституції. Мають вплив на суспільство, насаджують іншу точку зору, диктують свої правила, то тут виходить знову ж таки маніпулятивна ситуація з цим. Грубо кажучи, увести в тему ти з ким для того, щоб розширувати, замість того, щоб підкреслювати індивідуальність. Сто відсотків зрозуміло, Дашу сто відсотків, але це, це тільки частина. До якої призводить соціальний великий дискус. Да? Але під водою ще знаходиться те, як це впливає на ну, емоційний стан людей. Як це впливає взагалі на. Ну, психі... Психіка це така жива тканина. Типу, там зараз Рубцов і рубцов дуже в порядку. І єдиний варіант, типу, бути більш-менш здоровим психічно. Да? Це виходити бути в дискурсах безумовно, там спілкуватися і так далі, але намагатися знайти про важливе, а не про актуальне. Дякую.